Новости на телеканале «Красная линия». Наш взгляд на главные события в России и мире. Смотрите сегодня в информационной программе «Тема дня». Эта помощь сегодня поступает исключительно вовремя. Идет перелом на фронте. Наши товарищи храбро и достойно сражаются. 4 внедорожника, 6 мотоциклов и 150 тонн гуманитарного груза отправлены на фронт в составе 131-го гумконвоя КПРФ. Наша областная партийная организация помогает 56 воинским подразделениям, воюющим на нашем фронте. Курский обком КПРФ продолжает работу по доставке гуманитарных грузов всем нуждающимся – военнослужащим и беженцам, школам и больницам. Вся страна помогает фронтовикам. Вот мы решили со своей маленькой пасеки тоже собрать несколько таких посудин. Ветераны коммунистической партии из Смоленска отправили груз гуманитарной помощи для передовых частей в зоне СВО. 4 внедорожника УАЗ, 6 мотоциклов и несколько 20-тонных фур с гуманитарным грузом отправились в Новороссию в составе 131-го гумконвоя КПРФ. Колонны с грузом из Подмосковья, Ульяновска, Воронежа, Ростова-на-Дону и Ставрополя встретятся на границе с Донецкой Народной Республикой, чтобы доставить необходимую помощь бойцам, а также жителям освобожденных территорий и Курской области. 10 отопительных приборов закупили. В прошлом году лично блиндажи ночевал с таким. Я знаю, они в восторге от этого. От них нет дыма, соответственно, маскировка не нарушается. Сколько он стоит? Затрудняюсь ответить. Ну ладно, это тайна. Это тайна, да. В этом гуманитарном конвое очень много полезной и порой необходимой техники. Мотоциклы активно используют на передовой для быстрых марш-бросков и внезапных атак. Они настолько маневренны, что операторы беспилотников не могут бить по ним прицельно. Как эта техника там на передовой? Техники рознь. Да? Но буханки нужно памятник поставить. Буханки можно. Вот я согласен. Буханки можно памятник. Как Т-34. Еще 4 автомобиля УАЗ отправятся на фронт в Донецкую и Курскую области. Ключи от машин раздали уже в Подмосковье. Бойцы своим ходом доставят их в свои подразделения. С сожалением они рассказали, что 2 буханки из прошлого конвоя уже погибли на передовой. Испаньола, Соломатович. Вручайте. Кто следующий? Батальон Ульяновск. Давай, молодец. Следующий. Тульская дивизия. Дивизия наша, давай. Молодцом. Воюете хорошо. Если победим. Ребята, это что? Гитара. Тоже? Да. Здорово. Машине боевого духа. Да. Сыграем, споем. Давайте. Победа будет за нами. Кроме того, в составе гуманитарного конвоя традиционно будут отправлены на фронт продукты питания, питьевая бутилированная вода, медикаменты, одежда и стройматериалы. Большим спросом сейчас пользуется утеплитель для блиндажей и землянок. Военные подошли, уже зарезервировали себя, говорят, мы забираем сразу. Они заберут сразу. Да. Очень, кстати, хорошая штука. Окопные свечи мы еще привезли, одну зажгли, горит она там. Пойдем. Ну, меня поразил командир, говорит, я на ней даже чай подогреваю. Окопные свечи, маск-халаты и маскировочные сети, теплые носки, шарфы, варежки, пряники с пожеланием победы вяжут, шьют, пекут, готовят дети войны, коммунисты, комсомольцы, пионеры и просто неравнодушные люди по всей России. Георгий Андреевич, это новый сухой душ, готовили наши комсомольцы. В данный комплект входит сухая губка. Что значит сухой душ? Сухой душ, то есть он не требует смывания. Да? Да. В губке уже находятся моющие средства. Необходимое. Да, все необходимо. И полотенце, и губка. Солдату требуется только открыть герметичный пакет, намыть им руки. Я смотрю эмблему наших комсомольцев. За последние 2 года сбор гуманитарного груза для Новороссии вырос в несколько раз. КПРФ увеличила не только географию сбора помощи, но и частоту отправки груза. Байден – этот главный людоед, который перед уходом на пенсию решил совершить самое большое зло и грубейшую ошибку в своей политике. Отдал приказ стрелять дальнобойными ракетами в глубинные регионы России. Это безумие, которое творит его команда, и она им дорого обойдется. Президент Путин не раз предупреждал, и я уверен, что мы найдем ответы. Хотя я абсолютно
точно знаю, что они уже давно отдали приказы, стреляли и по Севастополю, и по Ростову, по нашим другим объектам. Ничего тут нового нет, но сам факт. Сейчас сбор гуманитарной помощи идет в основном по заявкам бойцов с фронта и от жителей Новороссии и Курской области, которые оказались в тяжелой ситуации. Это головная часть конвоя. К этому конвою подсоединятся большие фуры с юга, с Воронежа, с Ульяновска. В основном этот конвой будет направлен в воинские подразделения, которые сегодня зачищают фашистов на нашей родной земле. Я имею в виду в первую очередь нашу Курскую область. Уважаемые друзья, еще раз хочу всех поблагодарить за тот большой труд, который сегодня нас всех объединяет. Питьевая вода, продуктовые наборы, окопные печи и буржуйки спасли немало жизней на Донбассе от голода и холода. А вот на передовой жизни солдат спасает техника, и она должна соответствовать требованиям фронта. Действительно, помощь фронту стала одним из основных направлений деятельности. Штаб под руководством Владимира Ивановича Кашина организовал все региональные отделения. И, конечно же, каждое региональное отделение или здесь на площадке совхоза имени Ленина, или напрямую отправляет гуманитарную помощь, отправляет поддержку фронту. Это ключевая задача, и мы будем все вместе приближать нашу великую победу. Депутаты помогают в покупке УАЗов, предприниматели делятся продукцией, учителя вместе со школьниками пишут письма и изготавливают копии Знамени Победы. Даже пенсионеры покупают крупу и макароны с пенсии. Вся эта помощь, в числе прочего, формирует гуманитарные грузы КПРФ. В Ступино пришла представитель бабушка Алина, представитель детей войны, и принесла деньги, чтобы купить продукты и медикаменты. Эти медикаменты, они присутствуют в этом конвое. А в то же время дети войны собирают постоянно, вяжут теплые вещи, которые необходимы. Делают свечи, участвуют комсомольцы, участвуют наши партийные организации. И эта работа будет продолжаться. 2 автомобиля уже погибли под бомбежками от снарядов «Хаммерс». Но мы будем готовить и следующие грузы. И 4 камазовских шины, которые у нас попросили наши добровольцы из Тушинского местного отделения, которые воюют уже 2 года на передовой. Поэтому мы подготовим и в следующий конвой это все переправим, включая тепловизор, который нам передали москвичи, купили на свои средства. Мы уверены, что тот перелом, который наступил по всей линии фронта, он принесет в ближайшее время долгожданную победу, и мы выкинем фашистов и с нашей территории, и в целом с Европы, как это сделали в 1945-м. За нашу победу! Ура! В новых регионах России груз поступает на специальные склады, арендованные местными коммунистами, и распределяется сотрудниками региональных и городских отделений КПРФ. Важно поддержать дух бойцов, и поэтому наша пионерская организация вот сегодня сделала 500 таких добрых, хороших браслетов для бойцов с пожеланиями скорейшей победы, с пожеланиями здоровья. И мы уверены, да, что вот эта энергия детских сердец, она дойдет до наших ребят, и действительно победа будет не за горами. Столь нужная всем победа. Тыл фронту – это сегодня наши главные слова, когда мы собираем гуманитарную помощь. Вот здесь присутствуют представители нашей комсомольской организации, которые в выходной день занимались тем, что готовили небольшие подарки. Это сухой душ. 10 лет тулики помогают Донбассу. 2 года, вот как это СВО, эта работа утроилась. Сегодня продукты питания традиционно привезли. Утеплитель для наших бойцов, для блиндажей. Привезли окопные свечи и привезли копии знамен Победы. У нас вот уже мы 2 года проводим патриотические уроки со школьниками. На этих уроках ребята, школьники, изготавливают копии Знамени Победы, которые передаем в воинские части. Специально приехал получить автомобиль, который сегодня, благодаря руководству коммунистической партии, нам передали. Наша добровольческая бригада «Испаньола» сейчас выполняет боевые задачи в направлении Часов Яр. Поверьте, современная война – это война технологий. И мы на эту буханку поставим наш лучший рэп и постараемся, чтобы она отработала как можно дольше. Технику принимают в Подмосковье и перегоняют на фронт сами бойцы, коммунисты, офицеры, секретари обкомов и горкомов, которые добровольно пошли защищать свое отечество на Украине. Гуманитарная миссия Компартии Российской Федерации набирает все больше и больше оборотов. Буквально только в этом месяце коммунистами Поволжья
было отправлено 2 крупных гуманитарных конвоя. Один из них был в Курскую область и один в Херсонскую область, непосредственно на передовую и жителям этих регионов. Сегодня очередные 4 автомобиля УАЗ идут воинские подразделения непосредственно бойцам на линию боевого соприкосновения. У нас по понедельникам с 5 утра командиры подразделений докладывают о ситуации на фронте, как у них. Сегодня они, докладывая Геннадию Андреевичу Зюганову и Владимиру Ивановичу Кашину, просили вам огромные приветы всем передать и огромное спасибо за ту огромную работу, которую вы проводите. Одной гуманитарной помощи недостаточно для победы над неонацистами, которые воюют против России под руководством НАТО. В КПРФ уверены, что для этого необходима всеобщая мобилизация ресурсов и переход страны на социалистический путь развития. Эта помощь сегодня поступает исключительно вовремя. Идет перелом на фронте. Наши товарищи храбро и достойно сражаются. Европа в шоке, в замешательстве. Я посмотрел на состав команды Трампа. Практически всех, кого он рекомендует, или выступали против этой войны, или склоняются к серьезным деловым отношениям с нашей державой. Так что мы вносим сегодня свой очень важный вклад в предстоящую победу. С этим вас поздравляем, благодарим и желаем всем нам успеха. Решение наносить удары американским оружием вглубь России означает новый виток напряженности и уровень вовлеченности Вашингтона в конфликт на Украине. Об этом заявил пресс-секретарь президента Дмитрий Песков. Он также подчеркнул, что позиция Москвы должна быть понятна для всех. Эти сигналы были считаны коллективным Западом, и они были озвучены президентом в Санкт-Петербурге, добавил Песков. Коротко о других новостях в стране и мире. Сотрудники ФСБ задержали в Калужской области агента украинских спецслужб. У него изъяты самодельные взрывные устройства, которые планировалось использовать для совершения терактов в Белгородской, Брянской и Тульской областях. Возбуждено уголовное дело. В России средняя ставка по ипотеке превысила 28%. Таковы данные единой информационной системы жилищного строительства. Причиной такого резкого роста средних ставок стало удорожание кредитов от 2 крупных по выдаче ипотеки банков – Сбербанка и ВТБ. Китай считает главной задачей в продолжающемся конфликте на Украине скорейшую деэскалацию и поиск политического решения. Об этом заявил официальный представитель МИД КНР Линь Цзянь. В интересах всех сторон прекратить огонь в наиболее короткие сроки, добавил он. В китайском Гуанчжоу проходит 22-й автосалон. Он собрал ведущих китайских и мировых автопроизводителей. Почти половина представленных на выставке новинок – электромобили, демонстрирующие самые передовые технологии и роскошный дизайн. Группа ветеранов Коммунистической партии из Смоленска отправила для передовых частей в зоне СВО гуманитарную помощь – несколько коробок с банками меда. Что можем с пасеки? Мед. Вот. Собрали в этом году 30 баночек вот таких вот. Значит, упаковали, оформили вместе с своими товарищами. Макет этикеток для банок по просьбе ветеранов разработал активист из Смоленского обкома КПРФ. Сам Виктор Афанасьевич Синицын давно и активно оказывает помощь бойцам в зоне СВО. В прошлом году мы 3 партии таких отправили, тоже где-то около 30, по 30 баночек. В этом году нам удалось с дочкой Еленой отправить тоже в помощь Курской области стиральную машину и водонагреватель на 100 литров. Сладкий груз ушел на передовую с попутной машиной подразделений российской армии. Уже 60 региональных организаций КПРФ оказывают гуманитарную помощь Курской области. Общий вес полученных грузов составил несколько сотен тонн. Курские коммунисты доставляют грузы по назначению. Наш репортаж из региона. Гуманитарную помощь от региональных комитетов КПРФ и ЦК партии активисты Курского обкома развозят по адресатам. Среди них школы и больницы, воинские подразделения и пункты временного размещения беженцев.
Прямо отсюда едем к военным тоже гуманитарными грузами. Поэтому мы стараемся, чтобы по мере силы возможности помогать каждому. По пути в прифронтовые районы партийцы пополнили продуктами школьную столовую, в которой готовят еду для военнослужащих и беженцев. Доставили медикаменты в центральную районную больницу города Львова, где разместился госпиталь, и встретились с главным врачом учреждения. Они помогают нам, мы помогаем им. Вся наша база полностью в их распоряжении. Все, что у нас есть, мы помогаем. У них есть тоже определенный опыт работы. Естественно, они помогают нам. И вот в этом вот ключе мы работаем. Ну, поначалу, когда они прибыли, они сказали, конечно, это плохо, что вы находитесь рядом. Потому что вы заложники какого-то нехорошего действия со стороны наших врагов. Вот. Ну, поначалу, конечно, тоже все боялись, переживали. Но сейчас смотрим, ну что нам делать? Надо работать, надо делать свои дела. Первый секретарь Курского обкома КПРФ Николай Иванов на встрече рассказал о масштабах ущерба в Курской области, нанесенного оккупантами. 100 миллиардов надо, только по предварительным подсчетам, для восстановления АПК. Вся техника угнана, 149 предприятий пострадали и разрушены, 14 деревень сожжены полностью. Мы объехали практически все пункты временного размещения. И сейчас, поскольку мы редкие люди и от власти, которые встречаются с народом, все вопросы к нам. А где мы будем жить? В приграничных районах коммунисты перегрузили продукты питания и бытовую технику в машину противотанкового взвода. Бойцам интернациональной бригады «Пятнашка» передали груз, собранный по заказам, и поблагодарили за героическую службу Родине. Именно сейчас с вашей помощью наша страна, она объединяется, она, наконец, сплачивается. КПРФ – это та партия, которая все это время боролась против разрушения вооруженных сил, за укрепление обороноспособности и могущества нашей российской армии. С «Пятнашкой» у курских коммунистов давно установились дружеские и партнерские связи. Военнослужащие высоко оценивают работу Курского обкома КПРФ и неоднократно отмечали активистов собственными наградами. Разрешите наградить Егупова Александра Вадимовича медалью за содействие СВО, непосредственно подписанным моим командиром полка. Спасибо. И, Александр, если можно передать в Курский областной комитет КПРФ, да, медаль «Честь, доблесть и слава» от моего батальона. Обязательно передадим. Спасибо. Вам спасибо. Наша областная партийная организация помогает 56 воинским подразделениям, воюющим на нашем фронте. А в целом около 60 организаций всей страны коммунистической партии прислали нам почти 400 тонн гуманитарной помощи. И мы все раздали. Военным раздали, беженцам раздали, гражданам нашим раздали и так далее. И продолжаем раздавать. Главные новости и ежедневные программы смотрите на сайте нашего телеканала. А я на этом прощаюсь с вами. Всего доброго. До встречи.